Уже вечер, идет снег, мокрый снег. Сейчас хочу одеть чехол на капот и завести трактор. Утром сегодня вывозил мусор, 4 рейса сделал там, и телегу оставил. Так, сегодня еще поставил печку. Такая китайская у меня печка стоит. Никогда такую в жизни не покупайте, никому не советую. А так, чисто вот это стекло отогреть, и то она 15 минут работает. Ой, какой 15 минут? 15 секунд работает, 15 минут отдыхает, потому что вот эти провода все греются. Вот так вот. И толку нету. Поэтому хочу одеть чехол, чтобы тепло от мотора в кабину шло. И будет более-менее тепло. Сейчас одену, покажу. Так, вот так. Закрыл. Бока все полностью закрыл. Спереди только оставил открытым. Видно. Пока еще тепло более-менее. Думаю, нормально. Так, все, массу включил. Постараемся запустить сейчас. Надо выключил. Все, запускаемся. Так, все, друзья, греемся. Как температура поднимется, поеду. Все, едем за телегой. Заберем.
все, друзья, приехал на свалке уже. Вот так они загрузили кизяк. Один готов. Все, второй готов, откроется. Краники все правильно стоят. Ну все. Опускаю обратно. Вот, друзья, поставил цепи, заварили сегодня. Все сделано, все точно так же, как у меня. Гайка и болт, вертушка. Это транспортерная цепь туда. Так, посилили пол, сделали все-таки доски. Человек побоялся, то что будет холодно. Так. И там он кормушку сделал. Вот такой вот сарай. Сейчас, друзья, покажу зернодробилку на 220. Посмотрите. Вот такая вот зернодробилка. Смотрите, ножи стоят обычные сегменты из косилки на 220. Все крутится. Так, вот такой верх, засыпной бункер. Так, как теперь дробить? Вот смотрите, вот здесь мелко, и вот здесь покрупнее чуть-чуть есть. Вот нормально, в основном мелкая. Так, стоит китайский мотор на 3 киловатта, 3000 оборотов. Если кому-то нужно такая зернодробилка на 220, пишите, сделаю на заказ. Вот такой вот.